Так, ну поехали дальше. Так, маячок. Маячок автоматически не сбрасывается, отлично. Кто там такой дерзкий, а? Это безопасная зона, идите нафиг. Эй, you been looking for a runner? Well, we're looking for one who will say yes instead of no. Jafar can fill you in. Мне чуваков всяких на начинающихся с Джеф... Джи. Хватит уже Джефф, теперь Джафар. Тюнинг, я смотрю, прям Need for Speed Underground в зомби-апокалипсисе. Ну ладно, что скажешь. You wanna try calming down long enough to tell me what's wrong? Yeah, sure. Let's try that. Calming down will work. Yeah, calming down will solve everything. Oh. No, walking away from you will solve everything. Okay, okay, hang on. I'm chill, bro. So, I make these flares for a rise, right? Wait, flares? Like signal flares? No, no, UV flares. Like flares that the night things can't stand because they put out this UV, which stands for ultraviolet, which is like kind of a science thing. I got it, UV flares. Continue. There is no continue. My zinc is contaminated with fluorine. It's useless. Also, I'm out of turpentine, which isn't that hard to find. Except everything's hard to find right now. So when Rice's people come for their merchandise... Oh, is he using people now? I thought he only used hired psychopathic gorillas. What do you need to make these things? Just zinc and turpentine, bro. I got the rest. Worst part is everything I need is in the train yard warehouses. But a guy like me isn't going to last 10 seconds out there. Well, I'm surprised a guy like you's lasted that long in here. Oh, the, oh, that's very funny. Ha ha, very funny, funny man. Look, maybe I'll get your supplies, but if I do, whatever you can make out of them, I take half. Half? No way. You're freaking nuts, bro. Look, you can give me half of something, or you can keep 100% of nothing. Half it is. It seems fair. Умею торговаться. А, здесь ни черта не лежит. Ну, окей, окей. Так, и еще один восклицательный знак здесь присутствует. Давайте посмотрим, что это. Поджигатель. А, чё? А. Ладно, давайте переключимся. Внизу, отлично. Кто ж знал, кто ж знал? Ты, не ты... Shit, it's you again? I mean, what are you doing here? Relax, relax. I don't work for Rice. That was a one-time job, and it was all about protecting the tower. Look, I'm sorry. I mean it. Is that right? Look, everything I was doing, I was doing for Brecken. You can ask anyone on the tower if you don't believe me. So what do you got, Jafar? We've been picking up some of Rice's transmissions. One of his crews found something at the construction site, and they got very excited. They didn't say what it was, but they referred to bringing down the entire tower in one shot. Someone's got to find out what it is, and either confiscate it or destroy it. Well, I'm someone. Congratulations, the job is yours. То есть ты дал чуваку... Дал чуваку, значит, задание, которое может урубить башню, при том, что этот чувак работал на Раиса. Всего лишь надо было сказать, что... Ну, мне очень стыдно, как бы, ну... Да. Потрясающе. Потрясающий уровень доверия я вызываю у людей. Прям какое-то нейролингвистическое программирование просто отдыхает. Текс. Угу. Это как раз убежище, которое я не открывал. А это как раз-таки... Ну, сначала в ангар пойдем. Сначала пойдем в ангар. Называется оно поджигатель. Хорошо. Потому что это по пути. Эй! Синенькая юбочка! А ты иди нафиг! Я не такой. Ой, а вы вообще идите нафиг! Особенно тот, который плюется, да? Да, он плювался, отлично. Мне даже не нужно уже смотреть, чтобы понять, что там плюющийся чувак какой-то. Что может быть лучше?
Ну и как попасть в этот ангар? Очевидно, с другой стороны. И очевидно, там куча зомби. Скорее всего. Блин, я думал, это дверь. Ну, в этом ангаре, видимо, только одна дверь. Или ее нет вообще. Понятно. Намек понял, не дурак. Двери здесь нет вообще. Зато есть дырка в крыше, насколько я помню. А еще откуда-то красный дым. Эй, привет! А хрен ли ты? О боже. Ой, иди нафиг. Да ты не понял, ты парень, поним... Некрасиво ты умер, некрасиво. Я не впечатлен. Ладно, хрен с тобой. Эй. Да... А вы-то откуда? Упс. Как у вас хорошо голову-то отлетает. Видимо, плохо закрепили при рождении. Судя по всему, потому что нечего было крепить. Чего напрягаться, мозгов нет все равно. Так, а вот что со стрелком делать, это еще вопрос. У меня есть сюрикены, но... Какие нахрен сюрикены против автомата? Да... Он еще и двигается, фиг в него попадешь. Да пошел ты нафиг, а! Парень, ты запарил. Я еще и криво кидаю. Да. Полицейская винтовка. Ну все. Теперь вы будете молить о пощаде. Ну ты не сможешь, у тебя нет, нечем молить будет. Хотя голову я тебе почему-то не отрубил. Уж как старался, ничего не получилось, извини. Этот гребаный красный дым еще подставил, конечно. Ладно, тоже возьму. Оружие сейчас может закончиться очень быстро, потому что врагов достаточно. Для этого. Ты мертвый? Ты мертвый. А как бы туда безопасно спуститься, нигде не вижу никакой лестницы. Конечно, размечтался, лестницу мне подавай, да. Где перила сломаны, там, видимо, спускаться и надо. А, ну вот здесь. Отлично, здесь, оказывается, просто... ПКД стоит. Груз с самолета. Поэтому дым. Да ты особо не бесись так, а? Чё орать-то? Давай, второй. Будь активнее. На смерть надо идти с радостью, парень. Кто там? Здравствуйте. Давно не виделись. Скорее всего, вообще никогда. Так, обыскать нужно вагоны. Хорошо. Я надеюсь, эта бочка не взрывается. Ладно, проверили. От сюрикена можно взорвать бочку. Хорошо. Хорошо. Окей, хорошо, я хоть сам не подорвался. Было бы весело. И максимально нелепо. Так, это пока рано использовать. Будем знать. Там уже вовсю ломятся. Надеюсь, они сюда все-таки не проберутся. В
Ой, только не говорите, что я не способен залезть на крышу. Блин. Проберутся, а еще как проберутся, уже пробрались. Много шума я наделал. Давай быстрее. Не хочу их прямо в вагоне встретить. Бежать здесь особо некуда. Че орем-то? Че орем? Хотим разобраться? Давайте разбираться молча. Гори-гори ясно, чтобы жопа не погасла. У меня есть парочка сюрикенов для вас, господа. Никто не хочет подорваться? Хотя нет, хватит взрывов пока что. И так тут понабежало с них кучу проблем. Ты как-то быстро сдался. Мне очень интересно, куда ты ее засунул, хотя... С чего у меня вдруг начали такие вопросы возникать? Ну, а здесь еще был здоровяк, судя по кувалде. Замечательно. Да и судя по сумме денег, здесь тоже был здоровяк. Меня, по-моему, обложили малость, да? Слишком резво. Мог бы и не вставать. Так, спокойно. Ждем 3 секунды, господа. А вот теперь можем подыхать. Дабл. Просто драгон какой-то. Две башки одним ударом снес. Да хватит уже жить-то, а. Какой груз отобрали? Какой груз отобрали? Какой груз отобрали? О чем? Полный набор, окей. Хватит рыгать там. Так, еще цинковая пудра. Вам цельную или пудру? Куда ты там завалилась? Неудобно тебя пинать с такого положения. А ты стой, расслабься пока что. Я сказал, расслабься, здоровяк. Успокойся уже. И ты будешь облутан, и ты будешь облутан. И все будут облутаны. Так, здесь тоже место... А, нет, есть место, хорошо. Это легально вообще? Видимо, в эту щель пробраться нельзя. Вот это было неожиданно. Не жри меня, тварь! А ты руки не расставляй особо. Сколько вам советы давать уже, а? Ничего, не пользуется вообще. Да хватит столб-то обнимать. У тебя сейчас дела поважнее, чем тут со столбом развлекаться, извини меня.